Фара? Я здесь. Где ты? Оставайся там, я приду к тебе. Ты слышишь меня? Я здесь. Фара! Как пожелаешь. Помоги мне. Почему так долго?
и я начну свою историю отсюда в следующий Не раз. оставляй меня. Любовь моя. Пожалуйста, не оставляй меня. Как ты назвала меня? Это не важно. Важно то, что я знаю, как нам добраться до башни рассвета. Конечно. Песочные часы. Хорошо. Но на этот раз не отставай от меня и запомни, я не буду искать тебя целый день. Ну, и чего ты ждешь? Я волнуюсь. Что, если я попаду в беду, и тебе придется спасать меня? Пожалуйста. Ты хочешь сказать, тебе действительно очень нужна моя помощь? Да. Хорошо, на этот раз. Ворота открыты. Я боюсь, а что, если я попаду в неприятности? Сюда. Вот ты где. Ты уверен, что я не замедляю тебя? Хорошо, хорошо. Зал знаний. Мы, должно быть, вышли не с той стороны бани. Нам нужно вернуться в Королевский дворец. Хорошо. Теперь нам нужно найти выход отсюда. Ау! Извини. Помоги.
Вот и расщелина. Я иду. Она сказала «любовь моя». Я знаю, что она это сказала. Я даже не мечтал об этом. По крайней мере, я думаю, что не мечтал. Впрочем, вполне естественно. Королевство завоевано, у нее нет ничего, ее некому защищать. Я нужен ей. Я могу сказать это потому, как она смотрит на меня. Все, что мне нужно сделать, просто взять ее руку. И она будет моей. Почему я говорю сам с собой? Я здесь, вверху. Ты сделал это. Готово. И я начну свою историю отсюда в следующий раз.